Хочешь зайти в стройку, но не знаешь, с чего начать? Сейчас покажу, как это делать по уму, без воды, без мотивационных речей, только практика. Начни с реальной стройки. Хоть и разнорабочим, главное попасть в процесс. Смотри, как работа идет. Учись у мастеров. Смотри, спрашивай, не бойся. 90% ребят расскажут, если увидят, что ты не лентяй. Параллельно начни читать снипы, учись понимать чертежи. Это дает полное понимание, как все устроено. Через 3-6 месяцев у тебя будет база. Сможешь расти там в мастера, снабженца или даже ПТО. Хочешь разбираться в стройке с нуля и без воды? Подписывайся, тут все по делу.